Записывают, да? Ага. Так, вот я беру, значит... Не надо. Вот я беру свечку бэушную. Вот видно, вся засранная, извините за выражение. Черная. В нагаре. Вот она. Как-то называется там. Чемпион. Отыскал я ее где-то в каморке. Еще раз смотрим на ее часть рабочую. Черная, грязная. Вот, вставляем. Вот. Вставляем ее в двигатель с использованием биокатализатора. Сейчас будем проверять, что с ней будет.